Что, белый бандюган, наелся? Да, наелся. А что тогда отвернулся, если наелся? Ну, и логично, если я наелся, значит, отвернулся. А больше еще будешь? Не знаю. Что-то мне непонятное. Непонятно что. Что, Харька? А, стратегия. Смотрите, я все равно в парк пойду. Томас, пойдешь со мной? А вы тут сами разбирайтесь со своей стратегией. Я уже поела. Ну, сейчас пойдем в парк. Все. А вам приятного аппетита и бай-бай. Я надеюсь, Маруся здесь останется. Идем, Томас. Пошли. В парк. Ну, идешь? Томас, я что, долго тебя буду звать? Да я думаю. Думаешь? Вон лоскутик вернулась. Ну как тебе фуфла? Ты чуть непонятно. Ну тогда даешь за Томас, она останется.